ВАЗ-21099, пробег на одометре 185 тысяч километров, второй владелец. Автомобиль тут на соседней улице находится, я владельца хорошо знаю, в школе вместе учились. Ну, начала расходовать масло и утром очень-очень плохо работает. Сейчас попробуем запустить, вчера вечером нам ее пригнали на ремонт. Сейчас будем разбираться. На подсосе, Саш? На подсосе. Завожу. Давай. Что-то стучит, что-то подтраивает. Ну, сейчас сделаем замер компрессии. Двигатель здесь 1,5-литровый карбюраторный. Проверяем компрессию. Первый цилиндр. Нажимаем на сцепление. Газ полностью. 11,5 первый цилиндр. Где больше всего масла. Второй цилиндр ровно 9. Оп. 13. Хорошая компрессия. Не забываем снимать разъем с трамблера, чтобы не вышел из строя коммутатор или катушка. 11,5. Так, вот свечи слева от меня лежат. Первая свеча вверху. Посмотрим на резьбы и какая смесь готовится. Первая свеча больше всего у нас в масле. Прям такие потеки. Карбюратор вроде как хорошо настроен. Второй цилиндр. Третий тоже в масле. На третьем, да, была самая высокая компрессия? Да. Так, и четвертый цилиндр. Также, смотрю, выведен уже сапун на улицу. Видимо, картерные газы уже в очень большом количестве поступают в карбюратор и душат двигатель. И вот на корпусе воздушного фильтра тоже уже закрыли это отверстие, чтобы не попадала пыль. Многие забывают это делать. И вот сюда вот через это отверстие попадает пыль, а фильтр вот здесь вот стоит. И неочищенный воздух попадает в двигатель. Ну, можно там пробку с шампанского, там кто на что гораст. Но главное не забудь это сделать. Так, ну, по ходу получается у нас меньше всего на втором цилиндре компрессия. Но сейчас снимем клапанную крышку, проверим щупом зазор, если он между кулачком и регулировочной шайбой, толкателем. Если зазор есть, то получается клапан прогорел. Снимать будем головку. А после того, как ее снимем, сделаем замер в цилиндрах. Если он еще до 10 соток, то как бы есть смысл заменить поршневые кольца. Потому что двигатель душится картерными газами и пробег уже 185 тысяч километров. Второй цилиндр. Выпуск и впуск. Зазор хороший. И выпуск еще проверит, как раз кулачки вверху. Где самое меньшее тут компрессия, наверное, там. Да, все, нормально. Проходит. Значит, клапана не зажаты. Скорее всего, разбила направляющая втулки. Клапан. И выелозила. Клапан не садится на седло, не успевает охлаждаться и прогорает. Геометрия седла нарушена. Вытерла клапаном. Головку блока сняли. Хоть владелец масла часто меняет, но уже большое содержание картерных газов уже оно окисляется. Любое, даже самое дорогое, будет вот такой вот налет. Первый раз головку блока снимаем. Он только карбюратор снимал. Ну, такое, масла только меняет. Клапана не торцованные. Естественно. Только регулировка была. Регулировка была недавно. Клапана. Ну, сказал владелец, зажаты не были. Магнитик еще сейчас посмотрю. Так, начнем с 4-го цилиндра.
Только вот этот немного темный, ну вот этот прогоревший. Видно даже по цвету, вот они два сильно отличаются. Так, ну клапана вроде как родные вазовские. А, да, еще вот эта вот перемычка тоже особое отличие. Ее никто никогда не ставит, даже мы не ставим после ремонта. Вот она еще была прикручена. Тоже как бы показатели. Так, прокладка здесь не сифонила. Снимать мы здесь не будем. Даже мы, наверное, и не сможем этого сделать. Тут только разрезать. Потому что эти болты, они были на 13 раньше, а сейчас, наверное, на 11 уже стали, выгорели. По прокладке все-таки switch был черненькая. Здесь тоже видно. Фрезероваться будет только головка блока. Со стороны блока видишь черный. Так, теперь посмотрим на состояние поршневой. Так, хотя бы на глаз посмотрим. 185 тысяч. Хона, естественно, никакого уже нет. Если его нет, то это уже десятка точно выработка. По наличию, вот я не вижу здесь вот этих масляных вымытых участков беленьких на поршне, можно предположить, что в основном масло расходуется через сальники клапанов, через втулочки. Ну, замена колец, как говорится, хуже не будет. Поэтому заменим вкладыши шатунные, потому что мы их все равно снимать будем. И поставим новые колечки вазовские, стандартные. И также купим какого-нибудь масла недорогого. Так, свечки взяли на карбюраторную А17 ДВР с зазором 0,7. Вкладыши подходят и на 0,1, на классический блок, и на переднеприводный 0,1. Различие только идет в коренных. Поршни вазовские, настоящие, неподдельные, размер 82,0. Ну, по прокладкам тоже 82. Ставить будем запчасти, некоторые владелец купил. Взял втулочки вазовские. Это покупалось, наверное, еще в 9 году. Или в 19-м. 340 рублей это стоило. Да, в 19 году было. Ну, значит, комплект это вазовский, я проверял, настоящий, голограммами. Это, наверное, ценник тогда еще был такой. Сейчас минимальное, за что можно их купить, 2500, а так в основном 2700, некоторые уже 2800 за них просят. Ну, когда владелец увидел втулочки из латуни, естественно, он захотел их ставить, потому что вот эти вот вещи долго не ходят, и там нет ёршика. Ёршики ставят только на СМ, и вот Курск делает из латуни. Остальные все направляющие втулки ставятся без ёршика. Вот здесь посадочное место, вот ровная поверхность. Вот это имеется в виду. Так, ну, вкладыш, я не знаю, или его поставим, или вазовские в таких вот голубеньком кулечке. Это маслосъемное кольцо. Здесь зазор примерно 1 мм. Это самое верхнее кольцо. Зазор 1,5 мм. Это среднее. Здесь зазор около 2 мм. Самая белая свеча была на 4-м цилиндре. У нас вакуум идет на какой? На 3-й, да? Да. На 3-й. 3-й, да. На 3-й цилиндр. А на 4-м была самая белая свеча. Скорее всего, вот эта прокладка была пробита. И небольшой подсос воздуха, но впуск был. По поршням, вот они все лежат по порядку. Небольшие задиры есть. Это как масло не очень качественное, так и
холодные запуски с непродолжительным прогревом и повышение оборотов. Машинку надо прогревать. Ну или масло использовать там 5В30 качественное. Если давление слабое, 5В40. Ну их скорее всего ни разу еще не вытягивали. Поэтому шатуны тут как бы кривые не могут быть. По нагару проверяется с одной стороны и с другой. Здесь одинаковая чернота, что с этой стороны, что с противоположной. Сейчас почистим канавки и поставим новые поршневые кольца. По вкладышам тоже будут новые. Они здесь стандарт, заводские. Небольшие задирчики есть вот здесь вот по бокам. С одной стороны и с другой. Лучше, конечно, новенькие поставить. Проверяем, как держат клапана. Нажимай, Серега, и на дырку закрой. Ну, хорош. Начнем. У нас 4-й цилиндр. Включай. Дальше. Дальше. Клапана рассухарены, 1-й цилиндр. Для 185 тысяч идеально. Редко когда такое наблюдается. У бати было 27 тысяч. И люфт намного больше был, когда клапана погорели. У него новенькая 9-ка была. Нормально все. Ну вот, засасывает, видно. Эти уже не держат. Дубовые, так говорить. Сальнички, и засасывает их как бы вакуумом. Нормальный люфт. Ну это правда все в масле. Так, здесь поменьше масла. Так, и вот он, 2-й цилиндр. Прогоревший клапан. Посмотрим, какой там люфт. Да, люфт, конечно, громадный. Я несколько раз говорил, почему клапана прогорают. Разбивается направляющая втулка. Клапан не охлаждается. Ну, не ложится в седло ровно. И прогорает. До такого пробега отличный результат. Но клапан зажат не был. Просто очень сильно разбило почему-то. Карбюраторные, машинные больше ходят инжекторных почему-то. Втулки дольше. Ну и вообще ресурс. Может быть из-за того, что смесь не такая бедная. Так, тут люфт тоже небольшой. Ну, больше всего на 2-м цилиндре. Вот тут маслом уже прикипело, а тут шуба, так называемая. Ну, клапана, естественно, под замену. Здесь люфт большой. В масле чавкает, весь в масле. Засасывает через сальник. Ну, вот это 2-е место. Вот на 2-м месте клапан тоже очень сильно люфтит. Втулочки под замену и сальнички, естественно, вместе с клапанами тоже под замену. Ты прочистили, чтобы было пругать колец, ход. Вот теперь смазали поршня, смазали кольца и ставим. Вкладыши смазали. Какой зазор ты ставил в цилиндре? В замке кольца получился? Они были 0,3. 0,3. Ну, да. А там был почти 2 миллиметра. Больше всего почему-то износилось 2-е кольцо, чугунное. Меньше всего износ был на нижнем маслосъемном. Там в замке был 1 миллиметр. Верхнее, верхнее кольцо и стальное, да? Хромом покрытое. Да.
там где-то 1,5 миллиметра износ был, а вот второе чугунное почему-то 2 миллиметра износилось. Не знаю, зачем его чугунное ставят, может, чтобы дешевле было, или если два стальных кольца будут, больше цилиндры царапать будут. Менял направляющие втулки, вот они стоят желтые, это вот нагар из каналов впускных, выпускных. Так, вот здесь втулочки лучше видно. Сейчас буду их разворачивать. Выпуск 8,3, впуск 8,2. Тоже отмыли. Тут кусок солидола был. И сетка была вся. Много масла уже в картерных газах было. Так, и здесь тоже все чисто. Кольца уже новенькие стоят и новенькие вкладыши. Стандарт все. И кольца стандарт, и вкладыши стандарт. Крышки шатунов с закрученным усилием 5,7. Новенькие вкладыши, как я уже говорил. Главное не забыть снять вот этот кулечек. Он здесь стоит сейчас для того, чтобы на ноги не капало. Так, ну и в конце, когда все закручиваем, все закрутили, проверяем. Какой должен быть свободный ход. Те два я уже проверил. Теперь все здесь обезжириваем. Вот 4 места для нанесения герметика. 1, там 2. Вот 3 и 4. Прокладку привязываем к картеру на ниточки, чтобы легче было попадать. Ну еще до этого мы обстучим немного картер, выровняем вот эту поверхность. И будем ставить на место. Колечки уже, я думаю, выработка небольшая есть. 100 тысяч вряд ли проходит. 50-100%. К тому же владелец примерно мой ровесник. Внук и сын у него не катаются, никому он машинку не дает. Так что ходить будет. Перегрева, я думаю, здесь не будет. Если, конечно, не лопнет какой-то шланг и не вытечет охлаждающая жидкость незаметно. Осталось прирезать одно седло на впуск. Ручной станочек для прирезки седел клапанов. Также можно им вырезать седла. Росси и Крамер итальянский. Ставлю пилот с анговым зажимом. Прикручиваю и снизу немножко затягиваю. Резец уже настроен на впуск. Включаю магнит. Своя у меня тут методика. Прокручиваю. Выключаю. Еще раз прокрутил. И все, теперь он одним пальчиком легко крутится. Все здесь соосно. И начинаю прирезку. Резец, ширина рабочей фаски 1,5 миллиметра. Сразу же и 60 градусов угол режется, и 30 градусов. Все это за один присест. Есть касание. Смотрю, где нолик. И примерно опускаю на 0,5 миллиметра седло. Можно даже меньше. У меня тут маркером фаски нанесены. Я смотрю, чтобы они исчезли. Ровно 0,5 миллиметра опустилось седло, так как седла ни разу не прирезались, чтобы шайбы регулировочные были примерно 3,70, то мне придется каждый клапан тоже торцануть. Пятку клапана тоже на 0,5 миллиметра. И тогда у нас шайбы практически совпадут, которые стояли и которые будут стоять.
По центру фаска 45 градусов 1,5 миллиметра. Подрезан вверх и низ. Ну и естественно полосок от маркера здесь нет. Они все срезались резцом. Можно и не притирать после этого клапана. Но у меня есть безабразивная паста протирочная. Немножко как бы для себя шугану и буду собирать. Распылители, или как слоники их называют. Здесь идет в обе камеры. На одну камеру у нас вот видно расплющено молотком там или белым. Так что брызгает только в одну сторону. Вот или владелец первый или второй сделал. Не будем трогать. Продуем все. Уберем мусор. Проверим, как работает ускорительный насос. Там он или стружка, или какой-то пыль какая-то, камушки. Все поудаляем. Также, скорее всего, холощенный, а еще и без резьбы, электромагнитный клапан холостого хода. У нас нет такой штуки. Придется к Нейлю ехать. Головку с фрезеровки привезли, 500 рублей отдали. Вот эти штуки обязательно все будет продуто, вымыто. Так, ну а сейчас можно пока не продувать, а заняться вот этой постелью. Значит, торцанем вот эти две верхние крышечки постели распредвала. Нанесу сало и выровняем эту поверхность. Так как видели вы, в этой части был перегрев, головка всегда домиком. За редким исключением она блюдечко. Я только один раз в интернете видел такое, что головка в другую сторону была прогнута или вогнута. Защиты на этом автомобиле никакой нет. Видим несколько таких вмятинок, возле сливной особенно. Когда это происходит, то маслоприемник, между маслоприемником и каттером маленькое расстояние получается, и он может, масляное голодание может быть. Ну а сейчас выравниваем вот эту поверхность и в конце эту. Так как 185 тысяч, перегревы разные, видели вы. Так, ставим кулачок этот в верхнее положение. Вот вначале еще можно посмотреть за столько времени пробега. У нас один поясок, два пояска. Не знаю, будет, не будет держать. Сальник поставим качественный, новенький. Посмотрим. Так, кулачок вверху. Теперь его вниз ложим. То есть не ложим, а переставим. Такой же самый стук. Уже торцанули поверхности. Одну и вторую. Сейчас ставим развертку. Находится она рядышком. Уже я и нанес туда маслица. Ну а сейчас еще не маслица, а сало. Сало старое. Нанесем немножко сюда. И будем выравнивать постель, чтобы не было вот этих качелей.
слышно, как стол немножко грохочет. Так, опускаем вниз. Все, никаких качелей. Теперь подсальник делаем вот этой вот разверточкой. И под... Здесь у нас карбюраторная машина. Здесь у нас стоит, как он правильно называется, не заглушка, а крышка агрегатов, да, каких-то вспомогательных. Да. Крышка вспомогательных агрегатов. Она тоже протачивается, чтобы уменьшить осевое смещение, как и заглушечки. Клапана притерты, хорошо видно фасочку, она по центру и 45 градусов. Теперь будем торцевать, так как я каждое седло опустил примерно на полмиллиметра. Делаю замер. Здесь у нас примерно 13,8. В общем, надо делать так, где-то 13,3, 13,5. Итак, это у нас впуск и выпуск. Польские клапана, они уже торцованы, их не нужно. Тоже где-то 13,8. Польские клапана специально так уже делают, чтобы в размере были. Так, станочек R108, старый советский. С одной стороны идет фрезеровка, не фрезеровка, а шлифовка клапана, подача охлаждающей жидкости типа СОЖ. Ну, для пятки, я думаю, она не очень-то и нужна. Вот такой вот камень. Вот он и рабочая поверхность. Это приспособление для торцовки клапанов. Сюда практически любой клапан можно разместить в этом уголочке. Так оно все ставится. А вот у нас крутим, клапан отводится. Наоборот, клапан приближается. Так, ну его можно вот так вот немножко как бы прокручивать, оно тут не царапает. Так, ну и вот такие движения делаем. Раз, два. И таким образом пятка клапана у нас торцуется. Здесь ток высокой частоты, да, закалка идет ТВЧ. И примерно на 1 миллиметр у нас здесь пятка крепче, чем остальное. Так, теперь попробуем запустить эту шайтан-машину. Напряжение, если позволит напряжение. Выпускные клапана уже торцованы на полмиллиметра. Это у меня упуск. Слегка прокручиваю, чтобы ничего не попало под клапан, чтобы он был перпендикулярно камню.
Делаю касание. Я вот этим механизмом стараюсь даже не пользоваться. Вот этим. Я прокручиваю чуть-чуть клапан. А его пальцем придерживаю, чтобы он от вибрации не крутился. Ровно полмиллиметра. Клапанов типа Victor Reigns. В 2019 году еще покупал владелец. Вот они столько времени лежали. Нас ждали. Сейчас у нас август 21 год. Это с них коробочка. Знатоки, отпишитесь, хотя ну, там по буквам даже можно будет понять. Мне просто вам через монитор будет виднее. А иногда такое вот попадается в наших магазинах. Главное написать оригинал. Ну вот даже вот по вот этому шрифту видно, что оригиналом тут и не пахнет. Вот эта коробка пустая. Сказали поставить, мы и поставили. Итак, ставим сальнички на свое место. Клапана уже торцованы. Перед установкой, ну, на переднеприводных обычно никогда сальнички не проходят через вот эти вот шайбы под пружины, которые. Поэтому кидаем все 8 шайб. Снимаю все время, чтобы не повредить резиновую уплотнительную резиновую пружинку. Затравливаю рукой, дальше он не идет. Все, зашел. Здесь эти втулочки, они имеют ёршик, и даже вот, я точно не знаю, поддельные нет, ну даже поддельные сальнички, они отсюда слетать не будут из-за проточки.
как по мне, так легковато они одеваются. Почти что от руки затравливаются. С вазовскими такой номер не пройдет. Он сразу стучит. Ну, на иномарках там вообще от руки должно все заходить. О, все, я затравил его. А если послетают, претензии будут. Ну тут у нас как бы владелец сам купил. Я стараюсь в вазовских коробках ставить. В новых с голограммой. Это у нас случай давным-давно был. Дедушка один купил клапана, сказал, поменяйте мне их. И где-то пару дней он отъездил. Ехал домой откуда-то, с Ростова, кажется. Музыка громко играла. Не сразу остановился. В общем, приключилось следующее. Вот этот клапан, там впуск или выпуск, уже не помню, он в каком-то месте лопнул. Тарелка туда упала, все это перемололо, поршень, головку побила. Вскрываем. Вот такой неприятность. Ну, дедушка говорит, ну, я вам как бы претензий не могу предъявить, я же их сам покупал. Проверяем результаты своей работы. Клапана уже засухарены. Все на своем месте. Значит, подбираю подходящую насадочку. Тут мягко. Какое-то обрезиненное. И отверстие сквозное. Закрываю отверстие. Бросаю. Все работает. Так, поехали. 4-й цилиндр. Раз, два, три. 3 полоски аж. На шейке распредвала. Кулачки целые. Как я уже и говорил, клапана не были зажаты. Причиной прогоревшего клапана была разбитая направляющая втулочка. Толкатели здесь, в отличие от некоторых, ну, колодцы, так, средняя такая изношенность, болтаются немножко. Их не звук. Они же должны вверх-вниз ходить, но когда они влево-вправо ходят, этот звук очень напоминает неотрегулированный клапан. Многие путают это, ругаются, вы не умеете клапана регулировать. Теперь по износу толкателей, самих стаканчиков. Вот видно по центру. На первый взгляд можно подумать, что вот это по центру, это канавка износа. Но на самом деле вот это единственная сохранившаяся хромированная полосочка изнашивается вверх и низ. А по центру это как раз поясок. Ну, как бы без износа. Перед тем, как ставить сальник, обязательно вытягиваю пружинку и как бы еще раз вкручиваю пружинку в пружинку, на всякий случай. Вдруг там на заводе не очень сильно затягивали. Так, и вот видно место под новый сальник. Блестящее с этой стороны и с этой стороны. Сейчас ставлю распределительный вал. Обязательно в 4 местах. Здесь, здесь. Также здесь
И здесь наносим герметик. Некоторые этого не делают. Ну, встречали мы таких. Сами себе ремонтируют, приезжают, говорят, сальник нам поменяйте. У нас типа масло течет. Забывают здесь. Головка блока полностью собрана и клапана уже отрегулированы первоначально. Второй раз регулировка будет после запуска и непродолжительных покатушек по нашей улице. Это шайбы, которые были, 3,70, вот 3,52. Значит, после того, как я торцанул пятки клапана, 3,90, 3,70. Вот такие вот зазоры стали. Даже лучше, чем были тут. 3,52. Все, поверхности у нас обезжирены. На блоке цилиндров. О, натекло уже. Так что сейчас ставим прокладочку. Дальше 2 штучки. Так как они называются? Втулочки упорные или центрирующие. И все прикручиваем на место. Со слова владельца, это вот у нас первый цилиндр. Коррозия близко очень подходит к кромке. Здесь постоянно у него мокрое что-то было. Но так как фрезеровку здесь мы не будем делать, ну это вытаскивать двигатель, расходы, затраты. Ну, герметика немножко намажу, а там уже посмотрим, будет течь, не будет. Или первый владелец что-то тут налил. Ну или второй владелец набазаришь там, говорят, вот у меня все самое хорошее. Очень много подделок еще по охлаждающей жидкости. Охлаждающая жидкость будет старая. Она вроде как прозрачная. Хорошо выглядит. Скоро будет первый запуск. Сейчас на всякий случай, чтобы воздух лучше выходил, патрубочек потом прикрутим. Так, масло будет моторное, буквально там на 1000 километров владелец сказал, на этом покатаюсь, потом уже зальет хорошего какого-нибудь. Установлены новые свечи, все по меткам выставлено, головка блока затянута. Первые 2 раза батя без подсоса заводил. Сейчас подсосик 3-й раз натянули и сразу завелось. Ремень куда поставим, там он и стоит. Ну, лучше пусть на эту сторону, подальше от двигателя. Ох, какой отзывчивый карбюраторный. Ну, ремень старый, ролики, помпа тоже старая, их владелец сам менял. Паучок тут у нас нарисовался. Батя вот этот шланг, когда снял, чтобы воздух строить, а отсюда паук этот вылез. На рынке в шланге жил паучок. Что, Паш? На рынке в шланге жил паучок. А, на рынке в шланге паучок жил. Заглуши. Давай на масленку посмотрим. Зажигание включай. Где она тут? Не горит.
Глянь на масленку, Серега. Вот она О, загорелась. только появилась. Заводи. Это у нас 1,5-литровый двигатель. Здесь опережение 1 градус. Если 1300 объем, там где-то 6 градусов, 7. А 1100, о, нормально заработало. Есть такие двигатели, 1100 там или 9, или вообще даже 11 градусов опережения. Да, как раз на первую метку. Можно закручивать. Так, вентилятор у нас только что включился и выключился. Посмотрим, что тут за жидкость залита. Так, ну вот он уровень. Половинка. Где-то 95 градусов. Так, все, включился. Уровень жидкости не повышается. Так, и главное, ага, у нас трубка холодная. Главное, чтобы трубка была вот эта горячая. Где-то забита. Или тут штуцер забит, или в радиаторе штуцер забит. Это очень важно. Не идет. Тут все нормально. Канал не забитый. Наверное, наверное, там. О, тут горячая. Ну, заведи машину. Чуть погазуй. Еще. Нет. Заглуши. Чуть подзабито. Так, если я туда дуну, Серега. Сейчас я дуну туда. Бачок поднимается. Ага, поднимается. Вроде не забито. Прокатился по улице. Отлично. Так даже инжекторная машина резво не берет. Очень приемистая. Сейчас потрогаю трубочку эту на расширительный бачок. Все, трубочка горячая. Пробила у нас. Ну, я несколько случаев вот здесь вот пробивал. Ну, у нас, скорее всего, вот в эту сторону. Я дунул. Это стало расширяться. На высоких оборотиках тут по улице проехал. И все у нас зациркулировало. Все у нас отлично. По работе у нас вышло ровно 12 тысяч рублей. Это ремонт головки блока и замена поршневых колец. По запчастям половину владелец сам привез, половину мы купили. Так что полную цену не скажу вам. Ну, на этом у меня все. Спасибо, что нас еще смотрите. Не забывайте подписываться на канал. Так, я второй раз отрегулировал клапана после того, как покатался по улице. Тут еще резьбы нету, я уже говорил, на электромагнитном. Он все равно холощеный.
ключа.